Зачем тебе веревка? Проходи мимо. Там дождь. Я же сказал не подходить сюда. Не буду. Лучше отстань от меня. У меня нет денег. Да и ноги у тебя кривые. Не кривые. Не показывай. Ладно, иди сюда. Не мог я тебя ждать. А почему ты решил? Что? Повеситься. Ты когда-нибудь видела летчиков? Пару раз. Никого ты не видела. Они болтуны, которые не могут отличить самолет от яичницы. Кто не может посадить свой самолет так, как будто это его собственный зад, тот болтун, а не летчик. А я летчик. А еще я осел. Когда я учился, я понимал о самолетах все. Все, понимаешь? Кроме самого главного. Что летчик без самолета уже не летчик. Хотя, разве ты поймешь? Я понимаю. Ничего ты не понимаешь. У нас в деревне был журавль. Ему крыло перебили. Он жил с нами. Вышагивал такой важный. Но каждый раз осенью, когда мимо деревни пролетали журавли, он терял покой. Я его понимала. Не реви. Я не реву. Ревешь? Нет. Это портит цвет лица. Я перестала, правда. Да кто ты такая? Даже лицо вытереть не можешь.